Это курочка и зайчик. Зайчик. Видишь, молоденький, зубов нет еще. Какая ему нет? Маленькому зайчику дай. Подожди, сейчас он спросит у тебя. Все, давай ему. Пап, сфоткай вон того рыженького. Это ниже сделать. Сюда дай. Даша, подавай. Мама, мне показалось, что у нее идет снизу и сверху. Не знаю, не замечал. Мама, там какие-то дырки. Вон там, вон. Вон там какие-то Норки дырки. какие-то. Ну. Пойдемте хрюшек посмотрим. Папа остальных фоткай. Папа остальных фоткай. Мама. Смотри, какая у них большая будка там. Даша, убери руки. Мама.